Верши 15 раздела ⁇ «Каждый из нас нехай до худжая ближнему для его добра, для сбудувания. Наша цель и наша задача ⁇ служить нашей церкви, которую мы любим. Я люблю свою местную церковь. Наша задача ⁇ угождать человеку с одной целью, укрепить его веру, утвердить его в святости, показать ему Христа, сделать его более благочестивым человеком. Как говорит апостол Павел, послание к Ефесянам, Христос поставил церкви, одних апостолами, других пророками, евангелистами, пастырями, учителями на дело служения для созидания тела Христова. Фокус моей жизни – это церковь. Я хочу жить для церкви, хочу посвятить себя церкви, хочу, чтобы мои братья и сестры вокруг меня укреплялись в вере и становились лучше, чище и святее. Я понимаю, что если я буду догождать человеку, не используя в моей практике служения Священное Писания, я ему наврежу. Поэтому первый совет, хочешь освящаться и быть сильным христианином, как говорит апостол Павел, знайте Библию, имейте ее использовать в вашем служении людям. Заучивайте тексты Писания наизусть. Когда вы общаетесь с человеком, цитируйте им Библию, чтобы они понимали, что это не ваше мнение. И с другой стороны, знаете свое грешное сердце. Знаете, что вы можете оскверниться от немощного человека, потому что вы такой же грешный, как и он. Знаете и его сердце. Пытайтесь понять, почему он делает то, что он делает. Почему он говорит так, как он говорит. Почему он реагирует так, как он реагирует. Потому что в всех наших поступках есть какая-то цель, есть какой-то мотив и причина. И если люди нас соблазняются, это не просто так произошло. Что-то в его сердце есть какая-то ценность, которая делает его человеком соблазняющимся. Да? То есть я думаю, вот эти два важных момента, они должны быть в нашем фокусе. Быть сильным христианином, это значит знать Писание и знать Церковь. Любить Писание и любить Церковь. Но, конечно же, это, наверное, можно этот ответ расширить намного больше сейчас.